Во мне столиц и тысяча ролей. Алина я, и значит я царица, Возлюбленная всех земных царей. Алина я, и значит я пустыня, Которая тебя испепелит. Алина я, я слабая до боли. Алина я, и значит я судьба, А мой удел терпение и труд. Алина я, и этим я опасна. Огонь и лед навек во мне одной. Алина я, и значит я прекрасна, младенчество до старости седой. Алина я, все дороги мира ведут ко мне, они а в какой-то рим Я могу быть тигрицей, клыками пугать, я могу быть орлицей, на воле летать, а могу быть как кошка, Царапать, кусать, а могу быть котенком, людей умилять. Я играю десятки, сотні ролей, вибираю такі, в которых больні. Шановні журі, прошу, просимо ваші оцінки. Чотир 4, 4, 4, 4. 4. Дякуємо. Ваші обслідки учасниці під номером 3 Опайко Юлії. Поплощения и маленькие ручей, и океан, сухая степь, и море вдохновение. Меня довольно сложно отгадать, и я сама себя не понимаю, и мне бывает сложно передать, чего хочу, чего могу, чего не знаю. Я романтичный, аналитик по натуре, неясный ум соседствует с мечтой, подземный мир. Свобод мысли с заботой о фигуре, меня понять не каждому дано, во мне любой узрит лишь то, что он желает, и мало, кто мой мир приоткрывает, и будет так, ведь все предвишено. 4, 5, 5, 4, 5. Дякую. Знайомтися з учасницею під номером 4 як вименку Вікторії. Не шкодуйте своїх долонь. Меня зовут Виктория. Я родилась и живу в городе Канатоп. Сейчас учусь на втором курсе специальности финансы и кредит. Я позитивный человек, веду активный и здоровый образ жизни. Он проявляется в моем увлечении танцем, которыми я занимаюсь в 6 лет. Если бы меня спросили что у меня получается лучше всего я бы без сомнения ответила танцевать еще я очень люблю детей и искреннюю улыбку и смех мне очень нравится путешествовать обожаю море очень люблю плавать так бы я проводила каждый летний день у меня есть дружная семья я обожаю свою маму и сестренку а также своих домашних питомцев и в завершении я хочу пройти Части, посвященный нашему конкурсу. Все мы знаем то, что греки поклонялись красоте, но красотки в их веке были не на высоте. Взять, к примеру, хоть Венеру, не девица, а утюг, неуклюже, да к тому две культяпки вместо рук. Я бы встала в центре зала, всем девицам не читала, я бы грекам показала, что такое красота. Судді просимо ось... 5, 5, 5, 4, 5. До вашої уваги виступ учасниці під номером 5 на Василиць Марини. Хаоса в начале всех начал, по древнему греческому сказанию, Бог Зевс миру пожелал Явить венец прекрасного создания. И Бог Гефест вложил силу, чтоб имело любовь к труду и золотые руки. частицу священного огня, Дионис, пусть будет, как всегда она, Посейдон пристанет со взглядом волны морской, Я подарю ей изящество присутствия. наполню я души силой и энергией. Гермес, подарю я ей гостеприимство, дипломатию в образе Афродиты. О божественном! Отлично! Превосходно! Такое заслужило уважение стоять на сцене здесь пред вами я, которого за деньги не купить. Богам и людям докажу на деле, что краше Афродиты нет. А женка в свит проходит для любови, Мала, любити ляльку тільки підросла, а коли вперше вийшла за поріг, любити небо, і м'який моріг, дім батьківський і квіти чорноброві, бо жінка світ приходить. на оцінки. 5, 5, 5, люди 5 балів. Давайте подякуємо дівчатам за незабутній виступ. Вони йдуть готуватися до наступного конкурсу, а ми з вами із задоволенням слухаємо зеленського Івана. Батька давай! запахи цветов и весны, даже среди лютой зимы, и такие снятся мне сны. Я с победой вернусь, волосы твои окунусь, Просто подари мне один только взгляд, И волшебный свой поцелуй подари, И я сразу сказочно стану богат, Богаче, чем все принцы и все короли, просто подари. И волшебный свой поцелуй подари, и я сразу сказочно на. Зуста, що самобага, багаче, ніж всі прийми і все королі. Празнікома! Жінка це одвічний біль і одвічна тихо. Вона може перетворити життя на рай і пекло. Від її любові і нелюбові залежить доля і удача. Як розгадати цю бремливу загадку природи? Загадку, яка бабить, полонить і підносить до незрівнянних висот насолоди. Дивимося ми на вас зараз, таких чарівних, ніжних, красивих, ніби й немає ніяких турбот і проблем на ваших тендітних плечах. Хочеться побажати всім вам квітів оберемками тепла весняного, подарунків дорогих і море палкого кохання. До вашої уваги, конкурс Сузір'я талантів. Не шкодуйте своїх долонь, адже свій виступ дівчата присвячують саме вам. І на сцені у нас виступ учасниці під номером один Тукман Ольги. Зустрічайте.